черты, разделяющие то и другое. Мы не знали тогда, что у звезд нет паролей. Тополиные почки нас всех одолели. Растеряло нас то ли дождем, то ли вовремя неоправданным пеплом полей Атлантиды. Что ж, и врубище тоже стремится неплохо. Только правда ли, что Анна вернулась из рабства? Если вся перспектива пространства без времени лишь белой стены негатив, старший посум, что теперь? Падать ниже, когда нет ни низа, ни обратных значений, когда развернуло 3 столетия на траверсе мыса бесстыдства? Михаил, Михаил, победитель, ты заносишь свое копье надо мною. Дальше круче, бездонней, безличней и бесповоротней. У нас не найденный кластер. Нас не найденный кластер захватит в обойму, сбережет навсегда. Да, за привкус несчастья и дыма. Понесет наших кожаных зонтиков крылья в серый холод, да в черные трубы влагалище. Сквозь священные запахи яслей коровьих, на вылет в темный шепот степных пересохших стеблей. Протяну тебе стебель с лиловой сферой. Это стрелка змеиного лука, последняя стрелка, указавшая в сторону тундр альпийской. Дальше только звенящие россыпи каменной плинфы, необъятные снежники. Здесь мы расстанемся молча. Ты лиловый, я черный. На талые воды упадут наши тени и в них растворятся. Этот мир не был нашим. И в этом признаться придется. У черты, разделяющей то и другое.